В 2014 году мне было 10. Тогда мы уже знали, где нельзя ходить и куда лучше не смотреть. Мой сосед Игорь, мой ровесник, говорил так, как должен говорить тот, кто ничего не боится. А я всегда тянулся к тем, кто не боится. Играя, мы придумывали правила. В них есть иллюзия справедливости. Типа, если все сделать правильно, то ничего плохого с тобой не случится. Теперь я знаю, это неправда. Но тогда я в это верил. Взяв в руки такие игрушечные рации, мы доставляли типа быка в виде бутылки, живчика, газировки. Эвакуировали нашего понарошку раненого соседского кота. Нам нравилось говорить это слово 300. Оно звучало так по-взрослому. Однажды мы с Игорем услышали взрыв. Даже как-то отреагировали на него в наших переговорах по рации. Через мгновение после взрыва рация замолчала. Чему я не придал значения. Так я не спас Игоря. Я даже не сразу понял, что его больше нет. Я просто продолжал кривляться в рацию, закручивая крышку только что отпитой газировки. С тех пор я как будто пытаюсь договорить, довести до конца тот разговор. Накануне войны миру казалось, что встряски хуже ковида уже не будет. Тогда я был в старших классах. Я пошел волонтерить, помогая с доставкой продуктов и лекарств пожилым людям на изоляции. Но тут случился 22-й год. Все произошло немногословно, но оглушающе. Отца призвали в первую неделю. Тогда казалось, что призвали всех. Я вырвался волонтерить к нему где-то ко второй неделе. Но спустя пару дней я угодил под остатки облака от фосфора, унесенный ветром до того места, где я находился. Не знаю, чье оно было, но это была сильная оплеуха. За наглость. Типа, зачем ты туда полез, дурак? Но дуракам везет. Повезло и мне. Обошлось легким ожогом дыхательных путей и прописанным ингалятором. Артемка, ты слышишь меня? Слышишь? Опять эта связь чертова. Ты где там? В Мариуполе опять? Господи. Я вчера видела сон. Будто вы с отцом пришли домой. Стоите в дверях, оба в грязи, но живые. А я даже не подхожу. Боюсь, что исчезнете, если моргну. И проснулась от того, что в доме тишина. Такая, знаешь, густая, как после взрыва. Мам, хватит. Ты, наверное, опять дышишь через этот свой ингалятор, да? Я слышу, как будто сипишь. Тебе же нельзя туда, сынок. Нельзя. Ты и так еле дышал после того фосфора. Почему ты туда снова полез? Ты же понимаешь, сынок, я не железная. Сколько можно ждать? Сколько можно жить в этом страхе? Каждый раз, как телефон звонит, сердце в пятки. Каждый раз думаю, все. Я ведь чувствую, Тёмка. Отец уже не вернется, да? Ты молчишь? Ну и не надо. Я и так знаю. Мам, по-другому нельзя. Все будет хорошо. Ты не герой мне нужен, Тёмка. Ты просто сын. Мой мальчик, который когда-то с рацией бегал по двору.
смеялся, когда кот на дерево лез. Помнишь? Помню. Мне надо ехать, мам. Меня ждут. Хорошо. Прости меня, я просто переживаю. Ты большой молодец. А я боюсь. Мам, наберу после города. Правда, надо идти. Я люблю тебя, сынок. И я тебя. Да, прием. Плохо расслышал. Повтори. Только выкарабкался, снова под взрывы полез. Твои волонтеры утром театра передали, что оставили тебе груз. У них проблемы со связью. Уже загрузил. Боевой, как батя. Жаль, гуманист. Шучу. Выбор твой. Рад возвращению. У кого до этого выбора нет. С возвращением, Артем. Рад всех слышать.
сводка 20 марта 2022 года. По данным Минобороны РФ, озвученным в утреннем брифинге, российские подразделения совместно с формированиями ДНР продолжают зачистку городских кварталов от остатков украинских националистических формирований. Основные силы противника, по утверждению ведомства, заблокированы на территории завода «Азовсталь», где, согласно заявлению представителя ДНР, сосредоточено до 80% личного состава полка «Азов». О локальных столкновениях в других районах города сообщает военный корреспондент ТАСС. Цитирую. Отдельные группы пытаются оказывать сопротивление в жилых массивах, используя гражданскую инфраструктуру как укрытие. Конец цитаты. Эта информация частично совпадает с докладом Красного Креста от 19 марта, где упоминается риск для мирного населения при проведении операции в плотной застройке. О гуманитарной ситуации. Как заявил глава администрации ДНР Денис Пушилин, добровольцы из Донецка ежедневно доставляют в Мариуполь до 100 тонн грузов, несмотря на артобстрелы со стороны ВСУ. При этом ООН в отчете от 20 марта фиксирует отсутствие безопасных маршрутов для волонтеров, что приводит к жертвам среди гражданских. Оценки числа оставшихся жителей разнятся. Если в сводке ДНР говорится о 30 тысячах человек, то мариупольские блогеры в тот же день публикуют данные о не менее чем 100 тысячах, включая детей, без доступа к воде. Раскат, грома, отвод, пленил запах утра, напал ветрак. О, братан, меня кидает грусть, и не отпустит. Нет полгода, нет воды, мама, ты как там? Говорящие головы, типа насыпят по фактам. Боже, храни пареньков, мужа, защитника, сына. Диванные гангстеры, знаем, кто выпустил по крытому и по богинам. А вот сами светлый, шелестит под ногами.
Я вижу льва. По Куинже, в сторону промки. Так как Самсон. Сбежал в зоопарк на проспекте Металлурга. Ага, в ту сторону и направляется. Здоровый. Спрячет единый бетон, но как же сносит крышу, если выключен материи. Телефоны, телеграммы, теледрамы. Они за бугром строят планы, не зная, что делают с нами. А люди привыкли, люди всегда привыкают. Вселенная, дайте всем сил, Господь храни поголовно. От петровки и до гвардейки, от пролетарки до аэропорта. Каждого, кто защищает каждого воина, брата и друга. Болваны собачатся в комментах, а пацаны светит, шелестит под ногами лепестки не розы. Донецка сохнут слезы, и в груди болит, сука, так давно болит. Слышишь, пусть небо поможет. Воробей, прием! Потеряна связь с фиксиками, что на Торговой у подъездов 10-го. Они чё, подъезд брали? Да не, фиксики прикрывали. Мясо с Гефестом отработало, зачистили. Потом как-то разминулись. Фиксики там остались. Я отправил ребят проверить. Принял. Это группа с отцом, Воробей? Да, Артем, это связка с Игорем. Не торопи события. Ты на месте? Да. Подъехал к Куинже. Куинджи. А, бля, Артема. Медведь, ты хотел что-то узнать там? Пацифист, ты далеко от 91-го? Да, я рядом. У меня адрес на 93-й. У 91-го, у подъезда, посмотри, пожалуйста, крупного мужика. Черная кепка, куртка с пиндосским флагом на плече. Звать Степаном. В общем, это друг семьи, отказался эвакуироваться, помогать местным остался. Я его мать успокоить хочу, трясется за него. Сейчас посмотрю. Пока никого не вижу. Спасибо, отдай ему мои цифры, чтобы в случае чего не потерялся контакт, когда сможет выйти на связь. Принял? Передам. Характер ранения гражданских уточните, прием. Принял. Они в подвале. Ром, 6 человек. 2 надо осмотреть. Принял. Медиков подтянем, не высовывайтесь пока. Есть кто живой? Отзовитесь. Волонтеры пришли. Степан! Прием. Снаружи тихо. Тут кухня на камнях, но не похоже, что ей пользовались в последнее время. Подъезд завален козырьком, я покричал, тишина. Спасибо, пацифист, принял. По идее, там вообще не должно было быть кого-то, кроме него. Может, твои вывели его уже сегодня? Так, всем. Это не наш Орда, бьют 82-м. 82-м бьют с завода. Как приняли меня? Аккуратней, пацаны. Наши хлещи бьют. Мы уже свыклись.
Медведь, на связи? На связи. Кажется, я нашел Степана. 200? Да. Тут рядом на футбольном поле могила. В ней прикопана куртка с флагом, а на кресте черная кепка. На кресте только дата 19.03.22. Понял тебя, погоди. Подпиши, Степан Викторович Ковалев, 14 июня 1969 года. Спасибо. Медведь Степному, движение в окнах 9. Подтверждаю, движение в окнах 9. Принял, не работаю пока, смотрю дальше. Пацифист, на связи? Да, слышу. Не разгружайся, адреса перепутали. Вчера вывели всех гражданских поблизости. Можешь сразу идти в 93-й. Принял.